Я к вам пишу. Чего же более? Что я могу еще сказать? Теперь я знаю. Вашей воле меня презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я молчать хотела, поверьте. Моего б стыда вы не узнали б никогда, когда б надежду я имела, хоть редко, хоть в неделю раз, в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, и потом все думать, думать об одном, и день, и ночь, до новой встречи. Но, говорят, вы нелюдимы. В глуши, в деревне, все вам скучно. А мы ничем и не блестим, хоть вам и рады простодушно. Зачем вы посетили нас? В глуши забытого селения я б никогда б не знала вас. Не знала б горького мучения, души неопытной волнения. Смирев со временем, как знать? По сердцу я б нашла бы друга. Была бы верная супруга и добродетельная мать. Другой. Нет. Никому на свете не отдала бы сердце я. То в высшем суждено совете, то воля неба. Я твоя. Вся жизнь моя была залогом свидания верного с тобой. Я знаю, ты мне послан Богом. До гроба ты, хранитель мой, ты в сновидениях мне являлся. Незримой ты мне был уж мил. Твой чудный взгляд меня томил. В душе твой голос раздавался. Давно. Нет, это был не сон. Ты чуть вошел, я вмиг узнала, вся обомлела, запылала и в мыслях молвила. Вот он. Не правда ли? Я тебя слыхала, ты говорил со мной в тиши, когда я бедным помогала, или молитвы услаждала тоску волнуемой души. И в это самое мгновение не ты ли, милое видение, в прозрачной темноте мелькнул, приникнул тихо к изголовью, не ты ли с отрадой и любовью слова надежды меня шепнул. Кто ты? Мой ангел ли хранитель, или коварный искуситель? Мои сомнения разреши. Быть может, это все пустое, обман неопытной души, и суждено совсем иное. Но так и быть, судьбу мою отныне я тебе вручаю. Перед тобой слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна. Никто меня не понимает. Рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя. Единым взором надежды и сердца оживи. И в сон тяжелый переживи. Увы, заслуженным укором. Кончаю. Страшно перечесть. Стыдом и страхом замираю. Но мне порукой ваша честь. Не смело ей доверяю.